Сегодня, 30 октября, исполнилось 29 лет, как осетинское руководство скрывает места бессудных казней и массовых захоронений ингушей, ставших жертвами этнической чистки, устроенной северо- и юго-осетинскими бандформированиями при поддержке элитных российских военных подразделений в 1992 году в пригородном районе и городе Владикавказ. По причине, что руководство Северной Осетии не хочет обнаружить де-юре у себя на территории места бессудных казней и массовых захоронений ингушей, ставших жертвами осетинской агрессии. Мои требования остаются прежними. Я требую создать московскую рабочую группу по поиску и эксгумации тел без вести пропавших ингушей в так называемом осетино-ингушском конфликте. Я требую возобновить расследование Генеральной прокуратуры РФ следствия по возникновению, причинам и последствиям осетино-ингушского конфликта. Мы знаем, что командиры и участники северо- и юго-осетинских бандформирований сегодня занимают министерские должности не только в руководстве Северной Осетии, но и в высших эшелонах власти по всей территории Российской Федерации. Мы требуем наказать виновных, непосредственных участников в геноциде и этнической чистке мирного ингушского населения в 1992 году в пригородном районе и городе Владикавказ Северной Осетии. Преступления против человечества впервые были включены в отдельную группу Конвенции о неприменимости срока давности к военным преступлениям и преступлениям против человечества. Этническая чистка по национальному признаку, массовое убийство ингушей в Северной Осетии в 1992 году – это военные преступления и преступления против человечества. Мы требуем справедливости, мы требуем наказать виновников геноцида ингушей.